Ніколи. Ми готові зрештою розпочати, тому прошу всіх розсаджуватися. У нас продовжується робота. Будь ласка, фоторепортери, також сідайте, не заступайте сидячим журналістам. Будь ласка, прошу всіх зайняти свої місця. До вашої уваги прес-конференція головного тренера національної команди України з футболу Андрія Шевченка. Снимаем с чеку условного слова. Один ваше запитание традиционно, прошу поднимать руку за залы. Посядь, блядь, дядя. Еще раз э, добрый день всем. Значит, э, можно сказать, э, значит, э, этот год начинается без сбора. У нас будет очень важная, ответственная игра. 24 числа против очень хорошей сборной Хорватии, поэтому э, я и мои помощники проделали огромный э, отрезок времени, посещая сборы, значит, э, см смотрели кандидатов, мы сделали расширенный, расширенный список футболистов значит, для того, чтобы э, смотреть и уже вы выбрать футболистов, те, которые будут готовиться непосредственно к этому матчу со сборной Габон. Я готов отвечать на ваши вопросы, если есть. Так, у ласков, там, камер, канал, футбол, микрофон Андрій Миколаївич, розширений список, 35 футболістів у цьому списку. Те, що список настільки широкий, це такий аванс, знак уваги від тренерського штабу збірної для багатьох футболістів. Чи як ви можете прокоментувати, що така кількість футболістів потрапила зараз до вашої уваги? Дякую. Це ті потенціальні кандидати, які ми розмовляємо. Ми виберемо 25-26 футболістів. который будет непосредственно уже готовиться к этому матчу. У нас есть небольшой микроцикл. Значит, благодаря тому, что круги пошли э, да, к нам на встречу, значит, мы смогли организовать этот бор в Австрии. Поэтому э, завтра команда собирается утром, и в обед мы выезжаем в Австрию. Значит, первый этап сбора он будет состоять. Роженцов и Болистов, которые э, играют в Украине, и потом уже иностранцы не присоединятся к нам. Кто-то присоединится в воскресенье, кто-то присоединится в понедельник. уже тогда все вместе начнем подготовку. Значит, э, я, в принципе, не изменяю своим принципам. Значит, я всегда люблю вызывать большое количество игроков. Значит, из них будут новые имена. Значит, мне всегда интересно если есть время посмотреть в работе молодых футболистов, значит, каждый из них, если мы обратили на них внимание, значит, у них есть определенные качества. Мы рассчитываем на них в будущем, как на основных игроков национальной сборной. Прошу тебя сейчас запитание. Будь ласка, ось нам так. Будь ласка, попередньо, давайте, щоб вже ми знали, хто нас є. Телеканал «Зорганість Максим Шилин, запитання до Андрія Миколаївича. Скажіть, матчі «Шахтряд» та «Динамо» змістили на п'ятницю, а матч «Зорі» так, як планувалося, відбудеться в неділю. Що говорить це про те, що вони розраховують на гравців «Зорі»? В списку у нас є фібористи «Зорі», але ми попитались зробити, тому що весь турнір, це правильно неправильно здвигати. Мы попытались попросить сделать так, чтобы это для, для всех клубов приблизительно было равное условие. Поэтому так уже получилось. Значит, значит, и футболисты, которые будут вызываться с этих клубов, которые играют в субботу или в воскресенье, присоединяться к команде уже непосредственно или в, субботу, или в воскресенье, или в все. Продовжуючи тему, яка була перед цим про нового партнера збірної у Росіяні висить футболка Малиновського. Як Якби ми могли головний тренер національної збірної прокоментувати прогрес цього футболіста останнім часом, прокоментувати невиклик до збірної Косевича. І позицію із нападником, вашу рідну позицію, наскільки важким буде для вас вибір нападника на матч із хорватами, дозвольте, ви можливо хочемо вже набрати мікрофон до рук по фігурі Маріо Манжукича запитання людина. Трішки зараз у Ювентусі змінила розуміння про себе і про ту позицію, на якій може футболіст виступати, ви готуючись до матчу з хорватами якось прискіпливо буде придивлятися саме до Маю. Дякую. одразу зразу. Манчук, що Він не змінив позицію, може ти грати. Ювентусі грає щасливо. Зборона Харватіга центрального нападаю. Ну що раз щось в Лимі, що і Стури. Я буду надеяться, что сборная Хорватии будет потерять. Малиновский, я считаю, этот парень своей роль заслужил вызов сбор. Он играет среди на своей команде, показывает хорошую улицу футбола. Поэтому это закономерность, то, что мы вызвали. Он, вызвал. он заслужил это. Значит, э, э, на, на эту игру мы дали расширенный список тех футболистов, которых мы рассматриваем, поэтому Костович не входит в этот список. Значит, это не говорит о том, что у меня нет шансов. Я готов давать всем шансы, но эти шансы будут даваться только тем игрокам, которые будут заслуживать и показывать своей стабильной игрой, своим желанием играть за сборную Украины. Поэтому э, доказывают, играют, показывают высокий уровень ворот двери всегда открыты. О нападающим, значит, у нас есть ряд нападающих, которых мы рассматриваем. Значит, у нас есть сегодняшний тур и дальше, в субботу, в воскресенье. Значит, посмотрим, кто будет играть, как будет играть. И уже определимся сегодня вечером. Придется два вопроса первый нападающим вызов за Зазули – это политическое решение больше или нет? И второй момент. Ярослава сказали, что у него может быть сейчас повреждение, как с ним и будет ну, По крайней мере, я вчера смотрел тренировку шахтера. Он тренировался, и у меня пока нет информации по его состоянию. Посмотрим. Значит, а, Роман, значит, Роман важный игрок. это важный для сборной Украины. И в ту ситуацию, в которую он попал, он не попал, потому что э, прежде всего это какой-то был футбольный выбор. Парень не решил э, попробовать себя в другом клубе, значит, э, попробовать себя для того, чтобы иметь игровую практику. То, что с ним произошло, значит, э, это все мы обсуждаем, знаем. Это, конечно, э, это такое больное место для всех. Значить, ми вчасно ція, ми визволимо для того, щоб поїжають, плюс точно так же даємо шанс, лайчу. Розкажіть ще раз, будь ласка, про підготовку до вірної хорматії, коли ви відлітаєте до Австрії, в якому режимі там будете тренуватися, скільки зрештою залишиться гравців, та загалом на який результат розраховувати, з яким настроєм ви їдете? Дякую, значить, приїжджаємо завтра у нас днем самолю. Ми приїжджаємо. Значит, и э, э, до среды мы будем в, Австри, в среду вечером, э, скорее всего, автобусом мы приедем в Загреб, уже разместимся там. У нас будет четверг э, тренировка в пятницу. Э, поэтому э, у нас есть микроцикл, который мы запланировали, уже будет будут и двухразовые тренировки. Опять же посмотрим по состоянию, в котором футболисты приедут. на положительный ток. Но это, это не проигрыш, конечно. проигрыш же нельзя положительно назвать. сборную вызван Шепелев, а не вызван Караваев. По первому мнению, Александр чуть предпочтительнее выглядит. В сборную вызван Шепелев, а не вызван Караваев. Да. Караваев более опытный игрок, Чуть -чуть. Значит, мы стараемся в каждой позиции, значит, чтобы была конкуренция. Значит, Крова играет и левого, и правого полузащитника, значит, на позиции того же Ермоленко, на позиции Петряка, на позиции Цыганко, на позиции Коноплянки. поэтому у него очень мало игрового времени сейчас. Я общался с ним, значит, он потенциальный кандидат на группу национальной сборной. Значит, на эту игру мы приняли решение не расслабить. У него есть небольшая проблема в клубе, поэтому а, мы выбрали этих футболистов. Прежде всего потому, что мы смотрим на конкуренцию прежде всего на позиции. Он в каком состоянии? Готов биться за место в команде? Да, я разобрался, у него есть небольшая проблема, это нормально, когда футболист не играет. Это не очень Тем более, он сменил недавно. Значит, я пожелал ему удачи. Сказал ему, о том, что мы всегда на него рассчитываем. На эту игру это мой выбор и выбор моих помощников, что мы будем рассматривать других. Но еще раз скажу, мы на него рассчитываем. Проблемы Перищича, для него самое крутое, дословно, это слева Манджукич и впереди Калинич. Рассматриваете ли вы такой вариант ведения игры со стороны Хорватии? И еще один вопрос в догонку о форме Калинича, который просто сейчас в Все и Хорваты восхищаются, и, и... Ну, мы рассматриваем это решение, конечно, для него самое простое, потому что Манджукич уже играет на этой позиции, и Калинич выступает очень хорошо, поэтому... Для нас не що важко. рішень, будь ласка. Ваш понент у тому такі інтерв'ю говорив про те, що його головна проблема це лівий план оборони. Чи погоджуєтесь ви з тим, що ваша головна проблема це е катастрофічний брак е ігрової практики у гравців, які виступають в інших чемпіонатах і за великим рахунком є і були лідерами національної збірної? брак ігрової практики. у е Проблема с Узбекистаном, это главная проблема перед матчами с Ховатом и сборной Украины? Это одна из проблем, но у нас есть еще другие проблемы. У нас проблема левого защиты, такая высокая, с полифицированным участником. Скорее посмотрим, а что с ним будут заходить вперед. Мы будем искать решение этих вопросов. Артем у него, Артем травмирован, поэтому не играл Он сейчас вышел на замену, сыграл. Сейчас посмотрим, в чемпионате он в туре играть еще или нет. Надеемся, что да. -то. Тот же Селезенов, которого мы уже вызвали, он играет в Турции в неполных Роман, как я уже сказал, Роман должен должны и обязан поддержать, и дать ему шанс. Для страны эти, такие же потенциальные кандидаты. Посмотрим, как пройдет тур, как они сыграют. Тоже во многом зависит от того, я смотрю на решения клубных тренеров. Значит, я общаюсь с ними постоянно на телефоне, значит, посещаю тренировки по возможности посещаю игры. Поэтому для меня самая главная информация это то, что мы видим, и плюс общение с тренерами. Поэтому они мне дают информацию, и вы видите, то, что сейчас это начало года, то есть сегодня. Ну, я перевірю постоянно. Це всегда була проблема. Після паузи всі тяжело входить. Некоторые команди входять немножко лучше, нікото хуже. Поэтому будуть вот, працювати на состоянні футболістів. А ви можете назвати вже зараз гравців, які точно гратимуть в основі, якщо будуть у гарному здоров'ї? Чи є позиція на викликає на полі, в основному складі ніяких сумнівів. Я могу назвать вечером сегодня список игроков, которые будут готовиться. Вот это точно назову сегодня вечером. А уже по, по линиям будем смотреть на тренировочный процесс, будем смотреть, в какой форме будет футболист, и определимся уже накануне матча. Сейчас такого ответа я вам дать не могу. Вы знаете, э, выделять сегодня кого-то непосредственно я не могу. Я считаю, что каждый сборник, на которого мы рассчитываем, которого мы вызовем, значит, э, когда мы вызовем, значит, мы надеемся на него. Я знаю, с каким желанием ребята приезжают, что, что для них значит играть за Украины. Я вижу по их отдаче у нас э, живая конкуренция в команде, поэтому кто будет лучше готов, тот и будет играть. Коллеги, еще есть Если нет, то мы вам благодарим за участие. Наступна нашу встреча с прессой уже на матч на Максимире 23 березня. О 18 за да, Спасибо большое. Жду вас на пресс-конференции. Уже приезжайте. Нам нужна ваша поддержка тоже. Наш будет очень тяжелая игра. Поэтому поддержите. Obrigado. ser bom.